Видеожурнал «Горячий мастер» представляет мокрые стены. Причина трещин облицовки. Уважаемые зрители, если кто-то первый раз зашел на страницу нашего видеожурнала «Горячий мастер», то вы должны знать, что это очень серьезное видеоиздание журнала, на котором вы можете найти более 500 выпусков полезных уроков по строительству, обустройству дома, усадьбы, бани, погребов и в целом по устройству дома. Вы должны понимать, что работает большой коллектив для того, чтобы вы смогли понять, как же на самом деле построить свой дом правильно. И у нас уже есть давно награда, серебряная кнопка YouTube, которая вручается тем, у кого больше 100 тысяч подписчиков. Мы, конечно, ждем, когда мы обнимем нашего миллиона подписчика, но, тем не менее, если вы зашли на страницу нашего журнала, то посмотрите именно те видео, какие вам интересны. Все видео взаимосвязаны единой логической цепочкой. Если что-то говорится про фундамент, значит про фундамент есть много видео. Если что-то говорится про крышу, мансарду, крыльцо, про баню, про печи, если об этом открыта тема, значит вы сможете найти на эти темы много видео, в которых рассказывается не только как нельзя делать, но и подробно, как именно нужно делать, как избежать грубых ошибок в каждом направлении строительства именно того, чего вы хотите. Мы очень трепетно относимся к запросам наших зрителей, и поэтому, если вы задаете правильный вопрос в комментариях, мы обязательно на него отвечаем, а если можем, мы даже создаем тему нового видео, в котором мы потом рассказываем то, о чем именно спрашивал нас наш уважаемый зритель. Очень много людей обращается с тем, чтобы посмотреть, что случилось с их стенами. Вы тоже можете посмотреть на те видео, которые я снял, когда решал, что же случилось со стенами. Люди говорят, мы не понимаем, что происходит. Откуда взялось вот это явление? Это совсем новое явление, когда стены, которые были построены совсем недавно, ведут себя вот так вот жутко. Вы видите, что это действительно размокание стены. В нижней части все заплесневевшее, а в верхней части все полопалось, потому что более-менее холодный чердак и стена сырая лопается, когда наступает минус, когда происходит переход через ноль, и минусовая температура, естественно, рвет этот кирпич. Но эта история жива не только в многоэтажных домах. Я вам показывал, от чего мокнут стены. Я вам показывал те моменты, когда стены мочит именно мансарда. Но когда мокнет совсем не мансарда, а нижняя часть этажа, то в этом случае действительно, и вот пример и опять многоквартирного дома, когда вот так вот по определенным уровням кладка кирпича просто тоже ее рвет. От чего же ее рвет? Кирпичи рвет именно мороз, когда эта стена начинает немножко замерзать. А замерзать она начинает, а в этой стене просто вода. Вода стоит, эти кирпичи размокшие и может быть даже просто заполненной водой, которая просто стекает по стене. Что за вода, вы скажете, может течь в стене? Эти стены все называются, в общем, кирпич плюс бетон, то есть монолит бетонный обложен снаружи кирпичом. И за ним, возможно, есть еще какой-то утеплитель. Как правило, многие говорят, что внешняя облицовка – это фасад, который не несет никаких утеплительных функций, а просто создан и установлен для вида. Но вы видите, когда вот это так разорвано, именно вот так при поэтажном делении, это просто вода, которая напитала кирпичи, и вот так вот целый дом, фасад целого дома находится в таком вот аварийном состоянии. На самом деле это довольно жуткая история. Это может грозить вывалом огромных простенков внешней облицовки кирпича просто вниз. И как с этим бороться, это, конечно, целая головная боль. И более-менее толковые управляющие организации, которые спрашивали меня, что же происходит, показывали мне вот эти вот жуткие картины, которые в столичных городах происходят с этими домами, когда трещина буквально от самого первого этажа поднимается вот так, как змея,
до самого верха, но это ни в коем случае никакой кабель. Кабель это вот то, что справа, вот то, что проржавело чуть-чуть. Вот это вот катанка этого громоотвода. А то, что вот слева, это действительно трещина. Трещина, которая идет от снизу до верху. Но самое главное, эти трещины не продолжаются внутри. Внутри со стороны квартир этой трещины нет, потому что внутри квартир там, можно сказать, монолит. И монолит, он не треснул в данном случае. Эта стена, эта трещина идет именно по внешней облицовке, по кирпичу. От чего же, люди говорят, случилась вот эта трещина именно вот снизу доверху. Я предполагаю, что там просто утеплитель есть, который намокает. Вот именно на таком расстоянии от угла происходит промерзание, точка росы. И в этом месте утеплитель, просто набирая влагу, действительно просто расширяется, как обычная вода при замерзании. Если он расширяется, он толкает перед собой стену, и стена в этом месте, возможно, она имеет какое-то крепление к монолиту, но она все равно как-то деформируется в сторону наименьшего сопротивления, как говорится, в сторону воздуха и улицы, и происходит трещина. Вы видите размокание стен, их видно просто со стороны видно. Вот эти стены по углам вот этого эркера многоэтажного, эти стены просто размокшие, просто мокрые-мокрые, как будто как какой-то ливень прошел. Но вы видите, что на некоторых элементах этого дома, на некоторых частях этого дома и стен, которые направлены в одну и ту же сторону, нет этого размокания. То есть это не дождь, это не ливень, но вот этот сейчас в данном случае вот этот эркер мы с вами видим, выступающая часть дома, и она действительно размокшая, имеет также трещины по кладке, вертикальные трещины, идущие сверху вниз. Вот эта область, она именно размокает. Утеплитель, который вставлен в эти стены, он напитывается влагой. Если там нет утеплителя, то кирпич, вот это так называемый эффективный облицовочный кирпич, почему он говорят эффективный, если его применять как фасад. Некоторые говорят, что фасад должен вентилироваться, но в данном случае фасад никак не вентилируется. Если мы видим разорванные кирпичи, то это говорит о том, что это все действительно размокает. Вот еще один жуткий пример. Такая трещина, которую так неэстетично просто взяли и промазали цементным молочком, жиденьким растворчиком цементным, просто чтобы, так сказать, решить проблему. А ее только подчеркнули. Может быть, если бы не мазали вот так вот похабно, то и особо заметно бы не было, не бросалось бы так в глаза. На самом деле, опять же скажу, эта трещина происходит на определенном расстоянии от угла. Это просто какая-то закономерность, где сложились все условия, стечение обстоятельств. Температура, влажность и вообще то, что в этой стене скрыто. Эти трещины идут именно на определенном расстоянии от одного угла до другого угла. И при этом эти стены не имеют трещину внутрь дома. Это трещина именно по фасаду. Наверх она не продолжается в самом таком несущем конструктиве дома, но начинается, как правило, с самого низа. Конечно, это не грозит обрушением самого дома, но возможно, если такие трещины пойдут параллельно, то между ними возможно вывал этого фасада. Как быть, чтобы избежать этого? Возможно, либо температурный режим, который складывается в этой стене, имеет какие-то отклонения от нормы. Возможно, применяются какие-то утеплители неверно. Но и в то же время эту историю нужно решать как-то более-менее радикально. Возможно, виноват именно сам эффективный облицовочный кирпич, который имеет в себе пустоты. Мне кажется, если бы кирпич был полнотелый, нужно провести анализ по фасадам, где использовался полнотелый облицовочный кирпич. Вот в данном случае мы видим размокание стены верхней части стен дома, но в данном случае размокание начинается от крыши. Но тут трудно судить, откуда идет размокание. Возможно, это пары, которые поднимаются вдоль по фасадной стене до верха, где стена становится холодной, там происходит конденсирование. В нижней части этого дома произошло вот такой вот вывал стены без разрушения. Просто вот стена начала вываливаться. Вы представляете, какая-то сила толкает ее с той стороны, чтобы стена могла вот так вот выдавиться. Выдавливает ее, и есть следы именно размокания самой вот этой массы кирпича. Значит, сама кладка размокла, и утеплитель, который размок и выдавил. Вот происходит ремонт этой стены, просто вынесли часть этого фасада, но вы видите, при этом дом остался на месте. Действительно, это не грозит
обрушением самого дома. Но также эта история происходит и в домах, где внешний фасад отделан совсем не кладкой, а просто затерт по сетке со специальным раствором, получается заштукатурен просто по сетке. В данном случае тоже мягкий плитный утеплитель, и по нему вот произведена вот эта вот декоративная штукатурка по сетке. Значит, многие люди производят утепление своего дома, который недостаточно теплый, поверх обычной своей кладки укладывают разные виды утеплителя, либо вот такой вот минераловатный, либо какой-либо другой, и снаружи производят строительство внешнего фасада. И при этом мне говорят многие: мы строим вентилируемый фасад. А кто же будет этот фасад вентилировать? Как вы будете его вентилировать? Вы поставите кирпичи с дырочками и считаете, что он будет вентилироваться. В данном случае внутренней стеной, капитальной, так сказать, несущей является это или пескоблок, или керамзитный блок. Но этот, в общем, этот блок, он дышит. И вы должны понимать, что у вас и внутренняя стена основная дышащая, и утеплитель у вас дышащий, и считайте, что у вас вентилируемый фасад дышащий. Все это дышит, и в той точке, где к внешней кладке кирпича уже, как говорится, приложен с внешней стороны мороз, происходит та самая точка росы. То есть по внешней стене с внутренней стороны по ней течет вода. Также вы видите сейчас вариант кирпич плюс бетон. Бетонный монолит, плита утеплителя и внешний фасад. Значит, бетон никакого утепления не имеет, все тепло передает в этот утеплитель. Значит, за этим фасадом, внутри этого фасада происходит тепловое движение воздуха, конвекция, перенос тепла и влаги. Все это конденсируется на холодном фасаде, на холодной внешней стене, которая, как мне говорят, не несет никаких функций утепления. Опять же, подчеркивают наши диваны критики, это же вентилируемый фасад. Вот по этому вентилируемому фасаду течет вода. Она собирается где-то в районе межэтажного там уровня, где эти фасады крепятся как-то к основной стене. Собирается вода, эти плиты намокают. Вот в данном случае вы видите, есть такой пример. 20 плюс 21 с внутренней стороны, минус 21 с внешней стороны. И вот так называемая точка росы, она где-то посередине. То есть этой стене и не жарко, и не холодно. Но когда эту точку сместили, то есть взяли и утеплили стену дома изнутри, тогда, получается, стена стала значительно холоднее, потому что тепло из дома в этой стене поступает меньше, утеплитель изнутри держит. Стена начинает промерзать снаружи. Естественно, теперь она холодная, но на границе с теплым воздухом она начинает потеть, как обычное окно в машине или в вашем доме. И по этой стене уже под утеплителем может начать конденсироваться влага. Она может течь по этой стене. Эта же история происходит с этой стеной, если эту стену утеплили снаружи. Теперь вы видите утеплитель минераловатный или какой-либо еще снаружи установлен. И утеплитель считается, как бы он теплый. И он не пропускает холод к стене. Получается, в данном случае граница тепла и холода в этом минераловатном утеплителе, в самом. Но так как в нем может свободно циркулировать воздух, то там образуются кристаллики вообще льда. Вода образуется в виде капелек и замерзает. И постоянно, когда потеплеет, она испаряется, поднимается вверх по стене. А когда наступает мороз, все это замерзает. И опять же конденсируется влага, продолжает конденсироваться всегда. И происходит вот такое вот размораживание кирпича. То есть получается постоянные ежесуточные переходы этого кирпича через ноль. Значит, если стена утеплена снаружи утеплителем, значит внутренняя стена вся теперь теплая. И в то же время она, можно сказать, и влажноватая. То же самое происходит и с монолитом. Сейчас вот видите монолит и утеплен, и фасад. Та же самая история случается и в этом. В итоге границей влажности и мороза является утеплитель, который набирает в себя влагу. Но так как мы знаем, бутылочка замороженная с водой, она лопается. Какая разница, что вы напитали им утеплитель, он замерз и также расширился. Даже если в бутылке в этой вода была с минеральной ватой в перемешку, то все равно эту бутылку порвет. Это же самое происходит и с самой стеной. Эту стену просто рвет. Опять же я вам скажу, что очень четко происходит вот эта вот градация, вот эта вот закономерность. На определенном расстоянии от какого-то из углов эта трещина случается. Возможно, технологически в этом месте нет какого-то крепления этой кладки к самому монолиту. Возможно, в этом месте происходит вот этот вот самый главный перепад. Или просто это слабое место по всей стене от самого нижнего этажа до самого верхнего. И опять же скажу, эта трещина не имеет в стене продолжения внутрь дома.
Это говорит о том, что монолит самого каркаса дома, несущего, никак не участвует в этой истории, потому что ему и не жарко, и не холодно. Монолит, он есть монолит. Если бы стена была треснула с монолитом, то это было бы, конечно, просто катастрофическая ситуация. Что можно сделать в этом случае? Видны факты, когда сам кирпич просто теряет свои свойства. То есть кирпич, он снаружи облицован сам по себе. Внешний его слой какой-то имеет цветное покрытие, какое-то, значит, эстетическое у него есть такое вот внешнее свойство. И этот кирпич размокает, теряет его. И сразу видно, не надо ждать, пока по дому пошла трещина. Если кирпич отбрасывает с внешней стороны какие-то от себя чешуйки или какие-то свои слои, это говорит о том, что он размокает. Но если он не размокает, но все равно происходит трещина в стене, значит в данном случае дело не в размокании стены. Дело в том, что конденсат собирается и течет по монолиту. Вот видите, какой яркий пример. Я видел не только варианты, когда люди не только в частном доме, но и в многоквартирных домах утепляют не только стены, но и даже внутри фундамента утепляют. Я не знаю, где они собираются строить дом и зачем утеплять этот фундамент прямо внутри. Конечно, фундамент он не промерзнет, чтобы его расперло этим морозом, но в то же время к чему это? Вот я очень удивлен, когда вижу подобные варианты строительства, которые действительно позволяют закопать большие средства просто в никуда. В данном кадре мы видим и вот этот вот дренаж, который гробит большое количество домов, которые проводят воду к самому фундаменту. К чему нужен этот тупой дренаж? Сверху сделана песочная засыпка, забита вокруг обратной засыпки к дому. Сверху насыпан щебень и внизу уложили трубу. Вода, значит, идущая к этой трубе, пропитывает также под вашим фундаментом. А вдруг произойдут небывалые морозы? Вдруг под вашим фундаментом хотя бы раз произойдет морозное пучение. Вот посмотрите, вот такой образец. Утепление фундамента. Этот фундамент уходит под землю на 4 метра. Уйдет под землю на 4 метра. Зачем на глубине 4 метра его утеплять чем-либо? Вот скажите. Те, кто может быть мастер такой тупой, так зачем тогда приглашают мастера люди посмотреть, от чего дома трещат? А зачем тогда утеплять фундамент на глубине 4 метра? Там еще такой момент, когда люди начинают утеплять свой дом, который сложен либо из отсев блока, песка блока, керамзитного блока, все эти блоки дышащие, люди не понимают еще одной очень важной истории. Это я говорю вам о том, что этот блок сам по себе дышит. И если этот блок сам по себе дышит, то значит через него может спокойно проходить воздух. Но в данном случае вы видите, это утепление минераловатное, оно даже не прилегает к внутренней несущей стене, чтобы эту стену, так сказать, утеплить. Воздух по вот этой вот неприложенной минвате к стене просто поднимается наверх теплый, поднимается до какого-то места, откуда может устремиться просто наружу. В стене всегда хватает микротрещин. Вам только кажется, что в стене нет никаких трещин. Если вы применяете утеплитель, то он должен быть в этой стене не просто напихан. Посмотрите, вот сейчас мы видим с вами вот этот керамзитный дом. Если взять вас и обложить вот таким вот ящиком из керамзитных блоков, просто обложите сверху, замуровать. Как вы думаете, вы задохнетесь в этом саркофаге? Нет, не задохнетесь. Будете свободно там сидеть, спокойно будете там дышать и совершенно не задохнетесь. Воздух туда будет проходить. Нагретый вами воздух будет уходить наверх, а холодный снизу через эти пустоты, которые между этими шариками керамзита будет свободно циркулировать. Значит, если стена у вас уже сама по себе дышит, и через нее может теплый воздух, влажный, домашний, проходить к этим минераловатным утеплителям, границы холода и тепла. И, опять же, точка росы будет в этом минераловатном утеплителе, либо с внутренней стороны вот этого кирпичного фасада. И все это будет течь и мокнуть. А потом эта плесень будет заходить к вам в дом. Если вы строите свой дом, ладно, пускай большие дома строят какие-то компании, которые вам, как говорится, голову не морочат. Вы сами себе строите дом. Ведь наш канал рассчитан для малоэтажного строительства, для людей, которые хотят построить для себя. Кто-то скажет, у меня утеплитель прилегает к моим блокам. Ну, я вам скажу, если он у вас прилегает с одной стороны, то может быть с другой стороны не прилегать. Дело ведь в том, чтобы утеплитель это нес свои свойства как положено. Представьте, что вы одели на вас большая теплая куртка пуховая, но она от вас каким-то каркасом отдалена, и еще воротник расстегнут. Значит, весь теплый воздух улетит
из вашей куртки наружу. И вы будете своим голым пузиком с этой курткой, которая накинута как бы не на вас, но находится над вами. Это она вас куртка не согреет. Когда люди берут вот разные виды утеплителей и просто прикладывают их к стене дома, чтобы считать, что этот утеплитель является каким-то действительно утеплителем от слова тепло, то это просто жуткие заблуждения. Я сейчас не говорю о том, какие люди применяют материалы, вредные или нет. Все, о чем я говорю, вы можете посмотреть ссылки в описании под этим видео. Там целая борода будет ссылок. Посмотрите, пожалуйста. Но вот сейчас вот мы видим картинку, где указывается, как можно утеплить стену и потом по этой стене сделать внешний фасад более-менее декоративный. И видите, стрелочками нарисовано, как происходит движение воздуха и как вот этот вот вентилируемый фасад и под ним утеплитель будет высыхать хотя бы летом, там будет воздух ходить. Дело в том, что многие не применяют никакие пленки, которые закрывают вот эту вот минеральную вату под этим декоративным фасадом. Но дело в том, что минеральная вата, это можно сказать просто стекловата. И если ее так ее напудрить и вдохнуть, то вы получите вред для вашего здоровья, для ваших легких. Нельзя работать с этим делом без респиратора. Но если ваш дом вот так вот, просто представьте, что ваш дом просто вот так вот покрыт вот этой вот минеральной ватой. Вы представляете, что это просто источник заболеваний легочных для тех людей, которые живут в этом доме. Вы открыли окно, и вся вот эта стекловата заходит к вам в дом. У вас есть микровентиляция, и все это заходит к вам в дом, потому что на ветру этот утеплитель, все-таки это же вата. Представьте, каждая ворсинка внешняя, она так или иначе как-то трепещется на ветру. Ее так же качает, как пшеницу в поле во время ветра, как просто траву. По ней идут действительно волны воздушные, как по воде. И каждая ворсинка вот эта когда-то рано или поздно будет гнуться туда и сюда и отломится. Отломится и полетит. Куда она сядет, неизвестно. В данном случае вы видите, вот есть стена, утепленная вот этим вот утеплителем, и сверху вентилируемый обычный декоративный фасад. По декоративным фасадам может свободно ходить воздух. Или кто-то спорит со мной. Вот эти вот красивые четкие квадратики, это такие щели по 3 мм, по 4, по 5. И в каждую эту щелку попадает воздух. Если эта стена нагревается на солнышке, то внутри, за этим вентилируемым фасадом, происходит мощное восходящее движение теплого потока воздуха, который, естественно, также шевелит эти ворсинки утеплителя, которые не накрыты специальным слоем, который должен предотвращать расслоение и пыление этого утеплителя. Значит, сейчас мы с вами видим тот самый утеплитель, который вот рвет стены, но в данном случае фасад будет декоративный, совсем не каменный. Видите, что эти утеплители совершенно не приложены к стене, так там просто воздух гуляет под этим утеплителем. Значит, все условия для того, чтобы по вот этому галимому бетону, по каркасу, по вот этому монолиту, все условия есть для того, чтобы потекли струи конденсата по этим стенам. Видите, вот этот декоративный фасад, он на некотором расстоянии отстоит от самой стены. Видите, что там достаточные есть щели. Вы можете подойти к любому такому фасаду на улице и посмотреть, глаз свой приблизьте к этим щелкам, и вы увидите, что прямо за этой щелью открытый минераловатный утеплитель есть. И воздух, естественно, там гуляет. А за этой стеной, за декоративной, как вот и за этой размокшей кирпичной стеной, уложен утеплитель. Вы видите, вот эти контуры даже есть, где вот этот утеплитель уложен, и есть какие-то там такие тычковые связи. Эта стена как-то скрепляется там с внутренней стеной или там с монолитом, с каркасом как-то. Но на самом деле ведь влага сконцентрировалась в этой стене, сконденсировалась, она поднимается наверх, и там ее рвет, там, где мороз действительно эту стену может промораживать. Я, конечно, довольно много слов сказал, как мне многие мои зрители недалекие говорят, зачем ты так много говоришь? А я им говорю, а зачем вы зашли на видеожурнал и говорите, что я много говорю? Вы попробуйте сказать в передаче «Пусть говорят», зачем вы так много говорите. Если вы пришли смотреть журнал, то в журнале очень много бывает болтовни. Но в данном случае у нас не болтовня. В данном случае у нас чьи-то слезы, которые мы разбираем, как врачи разбирают каждый отдельный случай, от чего же больной болен. Не знают, от чего он болеет. Вот пукает постоянно и пукает. А почему пукает, никто не знает. А его пучит. Так и эту стену пучит вода, которая собралась
в утеплителе, либо эта вода течет снутри этого фасада, но так как кирпич пустотный, в эти пустоты может скапливаться вода. Вот вы видите конкретно кадр, где кирпич, уже видно, что его порвало. Кирпич там пустотный, и вот там может просто вода скопиться. Если за утеплителем нет движения воздуха, то, возможно, в нем сложатся некоторые более-менее нормальные условия для того, чтобы не было возможности подхода к определенной зоне с точки росы новой порции, с порцией свежего влажного воздуха. И тогда не будет концентрироваться влага. Если у вас утеплитель не приложен, внутренний влажный воздух может заходить, внешний влажный воздух может заходить. Масса примеров есть и рисунков, как же утеплить стену, сделать ее 25 сантиметров толщиной утеплителя уложить. Но никто не понимает, что если есть маленькие возможности проникновения воздуха в массу утеплителя, либо снаружи, либо снутри, теплого или холодного, и влажного, то обязательно на границе, где холодно и тепло, образуется конденсат. Если постоянно будет поступать новые порции влажного воздуха, как вы видите на рисунке, влажность будет поступать, то она будет обязательно концентрироваться в массе этой стены. Не обязательно в утеплителе, но на границе с утеплителем. Где-то там она потечет. Если эта вода потекла, то она будет напитывать эту стену. Кто-то скажет, а у меня твердый утеплитель, который не набирает влагу. Но вода может просто намораживаться за стеной, за этой происходят вот такие вот явления, которые отрывают эту внешнюю стену от внутренней. Вот этот вот фасад от самой несущей стены. Либо это монолит, либо еще это что-либо. Но это действительно настоящая мощная сила, которая производит такие разрушения. Потому что вы же не можете своей рукой вот так вот стену выдавливать, чтобы она такую четкую трещину дала, чтобы все лопнуло. В общем-то, тайна раскрыта. И тот, кто понимает, тот так и должен теперь думать, что все-таки мастер ему рассказал. От чего же вот эта вот ерунда происходит? Слушайте советы умных людей, подписывайтесь на наш видеожурнал «Горячий мастер».